тренажерном зале штанга ждет тебя давно. Ты еще не в форме, поверь мне, ей все равно. Если ты пришел сюда, для себя границы стер. Посмотри, как пашут парни, разожги в душе костер. Ты не хочешь быть как все, ты другой, ты знаешь это. Если так, то тренируйся от заката до рассвета. И твоя подруга, парень, знает, что как за стеной, за твоими кулаками и накачанной спиной. Правильно питайся, водою закаляйся, и трудностям по жизни почаще улыбайся. Будь всегда здоровым, сильным, что живешь, гордись в России. Люби свою семью, притом будь примером.